Проверка связи. Vamos a ver si se me oye, si me escucha bien. Пожалуйста, напишите мне там Por циферки favor, какие-нибудь, десяточки indíquenme или con десяточки, números если не видно, не слышно. de 1 a 10 si se Так, me escucha, si хорошо. se me ve bien. Пока только один человек Y меня yo, видит и слышит. Но solo una должен persona быть. no me escucha, no me ve bien. De momento, Мгм. Замечательно. pues yo creo que todo está bien, todo Что, funciona. собираемся, да? Pues Ждем еще буквально mm, минутку. un minutito más para que Долго se мы una todo el задерживаться не mundo. будем. Все, прекрасно. Pues yo creo Замечательно. que Давайте podemos empezar ya. знакомиться, если Vamos вдруг a есть кто-то здесь среди нас, с кем мы не conocernos si hay знакомы. gente nueva por primera vez en mi Меня зовут webinar. Евгения, фамилия моя Федченко. Pues me Я llamo врач Evgenia integrativной Fechenko, превентивной soy превентивной médica de медицины, medicina гинеколог, эндокринолог, preventiva ферtilitолог, personalizada, ну и там в integrativa y también различных членствах состою, да, врачебных. soy miembro Вот, de сегодня вообще diferentes очень-очень важная тема, asociaciones. поэтому я очень жду, am, пока все подсоберутся. Así que Смотрите, pues сразу я вижу, что там veo кто-то que еще до вебинара в algunos чате писал вопросы. antes del Кто не webinar знает или han кто escrito sus подзабыл, preguntas редко, видимо, мы стали встречаться. y Я хочу напомнить, yo creo que что все no вопросы nos vemos muy a я menudo буду y quiero зачитывать из también раздела «Вопросы». recordar То есть рядом que todas las с вкладышем preguntas «Чат» есть se tienen que вкладышек escribir en el «Вопросы». apartado Именно оттуда я preguntas, буду читать. porque Поэтому yo, давайте si no, практиковать. yo no las veo y se Ровненько, pierden en el чтобы chat. Así que, во por время favor, вебинара indiquen sus на самом деле preguntas en el отвлекать. apartado preguntas Поэтому хотелось бы y en el быть final del эффективной, webinar лаконичной intentaré и responder успеть a дать todas. максимум пользы Así за que así короткое реальное время. vamos a aprovechar al Сегодняшняя máximo тема, nuestro она tiempo. нужна абсолютно Am, всем и каждому. pues la información que voy И она нужна, a exponer hoy es una нам нужно información importante para понимание cada uno de этой ustedes, темы на этапе porque el планирования tema беременности, es если мы говорим о здоровье cómo будущего человека. Я planificar уже не говорю la о salud de детях nuestro далее, да, cuerpo там уже подростках и так desde la далее. Но, infancia a на мой nuestros взгляд, hijos, nuestros это один adolescentes. из самых Así главных que органов, которые мы uno de los функции órganos más которых мы должны importantes понимать. que Безусловно, мы tenemos en nuestro целый cuerpo este es большой el hígado механизм, который работает y слаженно. И mm, если es мы importante que este órgano научимся pues funcione бережно обращаться equilibradamente с печенью, y как si минимум, да, hay un как минимум, desbalance en что su trabajo, мы em, сможем предостеречь себя от огромного nosotros количества vamos a empezar a проблем. И enfermar y la idea исправить de какие-либо уже este webinar hoy es существующие. para que podamos Поэтому prevenir сегодня todas я esas буду делать enfermedades y акцент molestias en именно nuestro hígado на том, чтобы мы y научились понимать también es importante механизмы, да, que а nosotros пути empecemos a решения, они entender будут очевидными, исходя из cómo того, что мы escuchar будем nuestro сегодня с cuerpo, вами cómo обсуждать captar с точки las зрения функций señales ah, que nos нашего manda организма. este órgano. Хотелось бы Así начать que a все-таки mí me gustaría empezar знакомее, потому что мы с con вами el встречаемся, что-то sistema, обсуждаем, но mm, основная часть людей здесь el sistema далека de, от медицины. el Я sistema понимаю, biliar, не должны мы быть все врачами, porque но мы no должны todos уметь tienen que послушать свой empezar организм. a Поэтому entender хотелось бы, чтобы cómo вы понимали, funciona как nuestro sistema biliar, porque no взаимодействуют somos между собой médicos, no органы вроде somos пищеварительного тракта. especialistas, От этого pero tenemos que понимания tener una будет и información понимание básica каких-то sobre действий наших nuestro с вами. sistema biliar Посмотрите, y как все cómo, плотненько cómo рядышком veis и aquí en esta взаимосвязано. diapositiva, Ну, вот, eh, еще todo está диафрагма muy там bien situado, todo está muy bien пищевод и так далее, что organizado, тоже имеет, porque, мочеполовая полость, что тоже имеет mm, а, обязательное значение porque в работе желудочно-кишечного cada тракта, мы почему-то función должны de это cada видеть, потому órgano que что, entra en este опять же, sistema мы не можем tiene оторвать su печень как отдельный орган. trabajo muy Он importante работает y, в содружестве y с todos другими органами estos órganos желудочно-кишечного y тракта. sistemas tienen que Соответственно, что trabajar мы видим, en да, как расположены. Это, equilibrio. кстати, о Así que симптоматике болей хочу сказать, y что vamos a это все hablar sobre la близко, рядом sintomología de los и dolores. плотно.
Y, как близко находится, допустим, желчный пузырь por к ejemplo, двенадцатиперстной кишке, к como veis желудку, aquí, желудок la вообще vesícula está находится muy рядом с en un lugar muy поджелудочной, с печенью. На cercano самом деле там hacia el щели hígado кишечника вот это все y, прикрывать могут y hacia приятные hacia бактерии. el Поэтому, когда мы intestino говорим y о nuestro флюрах, estómago. чаще Así que всего está говорят en, почему-то como болит veis, желудок. está Это не muy всегда так. entrelazada. Перезакупорка Como, желчных протоков, которые мы y видим aquí podemos в hablar желудочке, это también del желчеотек. flujo И de, как формируется желчь, вот, de пожалуйста, ah, flujo давайте biliar, вспоминать cómo se está печень. formando Ну, este если flujo дальше будем про biliar. функции говорить. am, И какое количество желчных y протоков находится в también vamos a печени. hablar Поэтому, sobre когда la есть патология cantidad de желчного пузыря, este мы должны понимать, flujo как biliar сильно para que в этот la, момент can- страдает la печень, потому cantidad что de эта flujo biliar патология не cuando nuestro hígado, вредеря, por ejemplo, это está патология sufriendo. системная. А am, система por желчевыведения, ejemplo, она, пожалуйста, ну, там, el sistema de не только eliminación желчевыведение, образование этой желчи, хранение и de выведение тоже такая сложная. После bilis того мы видим, es допустим, un sistema muy complicado белки, как y también соединяются, se да, dedica a общий guardar el желчный exceso проток biliar. и как главный Ah, панкреатический y проток, они там también встречаются. vamos a Это hablar тоже sobre очень todos esos важно и flujos полезно знать, pancreáticos, потому что cómo están если relacionados какая-то con проблема с nuestra желчеотоком, vesícula, cómo мы están сразу увидим relacionados проблему с con поджелудочной. nuestro У него идет duodeno. огромная нагрузка, Y и это, cuando el кстати, hígado тоже мы sufre de видим очень una часто, именно presión там при importante, поверхностном и так далее. todo Не esto бывает так, что есть influye патология en там estos желудка и нет órganos. проблем с печенью Y и так далее. Но сегодня хочется hoy, сделать por акцент ejemplo, именно на печени, потому что a mí me gustaría ее hablar значение sobre гораздо todo sobre более nuestro hígado, широкое, нежели только пищеварение. porque Когда es мы un понимаем, órgano что que желудочек influye no начинается в нашей solamente жизни de la с eliminación de питанием. sustancias nocivas, Итак, también я не influye буду, en конечно, nuestra вот все это digestión. зачитывать. Я специально Am, сделала такие ah, слайды yo сегодня me he с preparado большим количеством especialmente информации con для того, unas чтобы вы могли их diapositivas muy сфотографировать, informativas зафиксировать, перечитывать, que а, podéis, por ejemplo, узнавать copiar, que термины, puedes да, через releer. Яндекс, что они значат, и расширять свой кругозор, Y потому что podéis самообразование на самом ampliar пути. vuestro diapasón Моя задача вам de это помочь. información. Так вот, Así по que функциям печени. sobre las Пожалуйста, одна funciones из del функций hígado, печени – это метаболизм número углеводов uno es el аминокислот и липидов. То metabolismo есть de los всех тех carbohidratos, aminoácidos y энергоресурсов, lípidos. так скажем, и строительных Em, материалов, porque которые мы потребляем. aquí, por ejemplo, Соответственно, если estamos мы hablando можем de la объяснить, función constructiva de недолюбив свою nuestro печень, hígado. плохо ее обслуживаем, Em, то метаболизмом. Что такое eh, метаболизм? ¿Qué es el Это, да, и metabolismo? поступление, и выведение, то есть это Pues для того, eso es чтобы мы, la, ну, простым человеческим языком, вот этот вот баланс углеводов, es белков, es el жиров в balance entre организме. todas esas Печень правильно sustancias de будет разрешить carbohidratos, aminoácidos y болезненность. lípidos. То есть, смотрите, очень важно Así que es для muy тех, у кого importante есть отеки. Вот смотрите, para первое todos los que están por предложение мы primera знаем, что vez. аминокислоты пищевых белков используются для Tenemos que синтеза saber белков que плазмы, в том los числе альбумин. Так вот, aminoácidos этот se альбумин, если utilizan para он la síntesis de todas las недостаточно качественно sustancias que entran en nuestro синтезируется, cuerpo. поступает в кровоток Y или в los мозг, aminoácidos de это las будет приводить к proteínas тому, что alimentarias se будут utilizan para la отеки. síntesis de proteínas То есть plasmáticas, отеки – одна из incluidas причин очень incluida важных. la Это albúmina. дефицит Se белков в sintetizan плазме, entre соответственно, 8 y и 14 сильный gramos дефицит de albúmina уходить al día, жидкая часть крови necesaria para на mantener периферию, la в желчное presión пространство. oncótica Все en для el чего? lecho Мы бы сказали, мы vascular сейчас сделаем y, обертывание от отеков, избавимся, и все y здорово. en el Все. transporte de moléculas pequeñas, Если por внимание ejemplo, la достаточно bilirrubina, las кровеносное, hormonas то y это будет medicamentos en todo el приводить cuerpo. к потере жидкости, а Así que nosotros следовательно cuando tenemos la к acumulación de сгущению líquidos, крови. То есть no кровь podemos eliminar будет solamente con las менее envolturas que жидкой, podemos hacer en соответственно, casa con скорость nuestros передвижения productos, этой крови este будет exceso de líquidos. недостаточной. Вот это Esto no es один suficiente из porque факторов tenemos que limpiar nuestro cuerpo новообразования, именно desde сгущение dentro. крови. Понятно, что Y там еще ряд факторов así que, должен como veis случиться, как aquí, травма сосудов и так entran далее. en Но juego muchísimos а, factores у человека с низким importantes уровнем de белков в nuestro кровотоке organismo фактор relacionados con риска la inmensa травмообразования cantidad гораздо de выше. Чем живете, у carbohidratos, de кого proteínas que скорость tenemos кровотока en за счет nuestro качества этой cuerpo крови будет выше. y los aminoácidos que no Дальше son по necesarios углеводам. para la Очень síntesis de важный nuevas момент. proteínas se После descomponen y приема пищи finalmente el grupo amino очень большая часть se глюкозы convierte en urea. попадает в печень и Así que si запасается. no То есть мы eliminamos действительно las можем sustancias запасать печень. nocivas, Но
de forma Они natural. Todo esto se запасаются не в deposita en виде nuestro hígado углеводов, они запасаются в виде y жиров в печени. todo esto Поэтому вот entra видела en la там sangre que está depositada en вопросик про nuestro то, что hígado плохо для печени. y Вот имейте в виду, empieza un если proceso у вас bastante perjudicial para избыток nuestro углеводов hígado, поступает am, с пищей, хранится. И porque первое хранилище будет это печень. todo lo, Соответственно, todo когда lo, вы будете в режим todo el заключения в форме almacenaje жировой кислоты, жирной general de печени, nuestro да, organismo это principal говорит о том, está en el что hígado. есть Y проблемы а, с y углеводами, да, с también está углеводным обменом. То есть relacionado это con los огромный отход carbohidratos. Así углеводов, que печень am, становится жирной. Все бы si no ничего, se, пусть si будет no se жирная, да, elimina потом todo вдруг este exceso голодовка у de нас. И sustancias мы nocivos, во время nocivas, голода esto se из convierte этой en grasa печеночки, y, из жиров y, получим опять глюкозку и такие y энергичные, por веселенькие, esta cantidad de бодренькие, exceso de grasa nosotros vamos a tener значит, exceso de будем glucosa, существовать. Но проблема vamos a в том, tener что будет ли sobrepeso, голод vamos a tener el неизвестно hígado в graso ближайшее время. y, И, наверное, не будет. То есть уже y мы не в no тех vamos a tener временах ya обычно tiempo живем, когда de наступила reaccionar зима, porque nuestro hígado и мы ya маму не поймали, está да, то есть empezando a проблемы с enfermar. рационом, еда Y есть, поэтому es muy запасаться importante, углеводами am, совершенно не имеет никакого значения сегодня. es muy Но мы importante понимаем, saber что, que к después слову, de о comer, más de la разгружениях, mitad de la да, glucosa у тех, у absorbida кого есть такая ingresa al проблема с hígado лишним y жиром, se он что almacena en делает? Он forma умрет с de голода, glucógeno если o он se один день не convierte поел. en Нет. glicerol y Каким ácidos образом? grasos, lo que previene la Будет, более того, hiperglucemia. на Y голоде у durante el таких людей ayuno, даже sabéis повышается que el углекислотный ayuno критерий, надо иметь в intermitente виду. está Для тех, кто muy indicado en esos пугается, там, casos. La допустим, glucosa en нашим el hígado se гормоном, sintetiza de повышением nuevo уровня сахара, y но этот la уровень famosa, сахара– это из la печени. famosa Другой вопрос, что glu- с ним делать, если glucone- вы glu- диабетик исходный, то, конечно, какие-то gluconeogénesis разгрузочные o или también голодовки se могут libera устроить del glucógeno, предусмотрено lo que врачом, previene для la того, чтобы правильно hipoglucemia. этот сахар Así далее que утилизировался. hay que saber А как его утилизировать лучше cómo всего? Давать nivelar физическую nuestra нагрузку. cantidad de Поэтому, azúcar en если мы sangre хотим избавиться от am, жирового y гепатоза, мы как минимум también очень сильно урежаем количество углеводов и даем физические También нагрузки. cuando Есть hay неделя una сухост. sobrecarga de И есть у нас carbohidratos, таких примеров nosotros tenemos que целая vigilar куча. nuestra dieta Был para жировой vigilar гепатоз, este nivel de azúcar en например, больше sangre гепатоза, да, есть хорошая, y красивая en печень. el Поэтому, nivel de la если кому-то говорят glucosa о том, что y это obtener как un бы hígado sano y нерешаемая задача, не врут. esbelto. Абсолютно Así que решаемая, и мы сегодня уже с вами понимаем, hoy en día yo creo чем que опасен todos жировой entendemos гепатоз. la Кроме того, что он importancia будет подкидывать нам mm, в условиях стресса постоянно глюкозу, de он опасен тем, что функция печени evitar estas снижается. Мы condiciones понимаем, de что estrés oxidativo хорошие en las клеточки que estamos гепатоциты, которые viviendo, должны работать, am, осуществлять детокс, para синтезировать, да, желчь, también они их tenemos сами que vigilar меньшают за счет того, nuestra что их гипотенуза eliminación de la снижает ткань. bilis И функция correctamente. печени, естественно, Tenemos будет que страдать tener los вся procesos полностью, de а дальше мы еще detoxicación с вами por lo menos dos разберемся, veces что al она нам año. дает. Да? Y, Значит, и про липиды. y cuando, Центральную роль, вот, cuando обратите hablamos внимание, de los центральную роль lípidos, в eh, метаболизме липидов s- играет печень. el hígado Поэтому, чтобы вы tiene понимали, una función principal липопротеиды, en el вот те, metabolismo de которые мы los lípidos. смотрим, да, холестерины в Así крови, que aquí это estamos hablando функция del печени. colesterol. И если по am, какой-то причине y si, высокий por холестерин, ejemplo, особенно от tenemos un высоких colesterol артерий malo низкой alto, плотности, mm, обратитесь к tenemos печени. que Она vigilar nuestro hígado. не в порядке. Она Algo ahí no подкидывает funciona много этих bien y, холестеринов. Но por ejemplo, чтобы именно низкой плотности eh, холестерины снизить, cuando это не совсем queremos bajar este nivel прямо-таки del жиры. colesterol malo, Это белки, ah, которые aquí в основной hablamos de массе. las Это белок, окупленный proteínas глюкозой. То есть у y нас опять que все entran строит на en том, relación con la чтобы glucosa. снизить количество Y углеводов. también Самое es muy главное– importante это vigilar la cantidad otra vez de указание los рациона, carbohidratos. сочетать продукты. Así que Вот на самом деле, tenemos que если vigilar человек условно los здоровый alimentos que и entran en nuestra нет dieta. каких-то непереносимостей, каких-то тяжелых Por ejemplo, заболеваний, si то tenemos касательно si еды alguno de именно estos alimentos nos специи, provoca даже alguna холестеринов, работы печени, intolerancia ну и кишечника, o nos provoca нам la важно subida сочетать de azúcar продукты. en sangre, Важно am, понимать, что es importante никогда, saber по идее, белки не должны встречаться с que las углеводами. proteínas Поэтому, no se если вам tienen que очень хочется кушать entrelazar con los картошечки, вы carbohidratos. будете Em, картошечку
сочетать только Así с que другими углеводами, да, ну tienen там que с combinarse овощами, con otros например, да, proteínas, использовать porque la полезные combinación de proteínas, картофельные углеводы. carbohidratos Вот, и es мы muy не будем вот perjudicable как para nuestro маленькие hígado y овощи para nuestro совмещать с intestino. белками животными, то есть Y это с молочкой, с así que мясом, с aquí hablamos курицей. otra vez de las grasas Вот, animales, а белки мы будем de todas las использовать только grasas из que vienen de растительной los пищи. И productos тогда lácteos. проблем не будет с Así que холестеринами, это раз. И очень cuando важно estamos еще hablando de las proteínas de углеводы origen и vegetal, no белки vamos a не tener доводить este до процесса tipo de гликации, он называется, но problemas он con тоже nuestro будет приводить hígado к тому, что будут y повышаться podemos, виды por ejemplo, мозговой combinar las кости и proteínas de триглицеридов. Поэтому важно origen правильно запекаем, vegetal con las учимся proteínas de сочетать origen animal y tener una питаемся. И combinación тогда, equilibrada даже если en вы nuestro plato de все alimentos. равно не ушли в Am, низкоуглеводную диету, но хотя бы Cuando no сумели сочетать podemos продукты, eliminar por completo de проблем nuestra будет dieta los гораздо carbohidratos, por lo меньше. menos tenemos Почему? que Потому bajar что su даже existencia al mínimo формирование диабета второго типа y вы prevenir de увидите, esa не будем forma, говорить por про ejemplo, la задние diabetes de значения. tipo Поэтому 2. я и em, начала сегодня вебинар mm, с разговора о том, насколько это важно. Por eso yo he Знать intentado a empezar новые mi условия жизни webinar нашей hoy печени. con la importancia de estos, del Очень metabolismo de важную estas функцию, да, tres играет главную sustancias роль в para метаболизме nuestro желудок hígado. и отвечает за выработку желчи. Si hablamos de Главные las функции желчи. funciones del То есть мы hígado, не la можем печень segunda es el hígado, es que el hígado отделять desempeña от un papel en el выработки metabolismo желчи de la и выделения. Потому что это bilirrubina она y es responsable de очистит la желчь. Что producción de делает bilis. желчь в нашем организме? Она Así дает que антисептический эффект, como veis en ощелачивающий. esta Вот эта diapositiva, los модная тема principales efectos de la ощелачивания bilis, сегодня, una de она ellas возникла es по el какой efecto причине? По причине antiséptico. того, что у нас очень большие проблемы mm, с желчью и Y с ее оттоком. hoy en día muchísimas Поэтому personas очень sufren con un выгодно можно exceso de продавать там cantidad de bilis en su лариску, еще vesícula. что-то за бешеные деньги, там эти Y, аппараты, да, допустим, por ejemplo, которые se будут están tratando con ощелачивать наш организм. Все так. medicamentos muy Но мне бы caros проще que было perjudican también, поработать por otro с lado, желчью otros собственной, órganos да, y не нагружать de todas печень formas и дать no хороший желчный отток. resuelven И el не tema надо тратить con el кучу exceso de денег. Я только bilis en su сегодня vesícula. говорила на приеме с пациентами о том, что Así que много об am, этом говорю, о том, что на самом деле en realidad, максимально эффективные mm, какие-то наши терапевтические действия, ah, они все недорогие, todos либо los, даже бесплатные. todas las acciones Только они terapéuticas que серьезно estamos выполнимые, haciendo да, это же por nuestra делать propia надо. cuenta tienen un coste muy А elevado. почему Y, ударение на йод? Один раз отвлечусь, потому что желчь– это правильное название желчь. cuando estamos hablando de Вот, la bilis, чтобы que вот es su все были знания. nombre Правильно correcto, говорить желчный пузырь. А tenemos вот que hablar желчные люди– de la это другой vesícula, термин. que es Поэтому como un кому интересно, am, к филологам можете globo обратиться lleno и de изучить этот вопрос. bilis. Но Así que действительно, мы привыкли говорить неверно, mm, будем переучиваться. Поехали дальше. Про vamos a seguir ощелачивание, да, то есть это adelante. как раз Así que путь, мы очень много сейчас слышим про muy a menudo кисление, escuchamos да, про que, то, как это am, очень приводит быстро там к старению por ejemplo, организма, да, к cuando онкообразованию, hablamos когда del идет что-то к envejecimiento de старению, nuestro да, это cuerpo, направление хронических заболеваний. Соответственно, чем esto está больше мы relacionado con las не enfermedades встречаемся с какой-то crónicas патологией, не y, получаем, ну, не имеем какой-то симптоматики, cuando, por тем дольше ejemplo, мы энергичны, тем, значит, tenemos дольше мы la дольше живем. Соответственно, sintomatología вот вам, principal пожалуйста, вам de nuestro ощелачивающий эффект. órgano Организм, он am, умненький. И o de думать, что nuestro мы тут cuerpo, делаем научные открытия, am, tenemos que которые помогут escuchar нам esta señal. избежать каких-то Y hay патологий, не muchísimos ensayos зная científicos работы en нашего las redes организма, просто sociales мы должны найти путь либо заражения, в основном это где-то в соцсетях, que se слышишь, у меня pueden примерно половина аудитории encontrar o en уже las redes sociales, такие осознанные. donde la gente Значит, и con la такое возражение. conciencia, 21 век, зачем я буду вот это вот все делать? por Наука ejemplo, должна, тут должна no наука меня всем suficientemente обеспечить, я вообще desarrollada, живу как preguntan, хочу, ¿por и qué вот yo эти tengo que hacer волшебные esto, el пилюли за otro, меня el должны все tercero, сделать. Ну para... и действительно, на таких людях Así que сегодня зарабатывают, мы это понимаем. Поэтому возможно, esas son las правда, personas с огромным количеством principalmente a los физиопроцедур сейчас que много se у нас. basan las Но ganancias de las farmacéuticas. медицина– это прям Y индустрия, es una, это хороший бизнес, sabemos que очень las farmacéuticas tienen un как это, negocio muy выгодный. bien Поэтому desarrollado, наша muy задача rentable y все-таки
обслуживать себя Por самостоятельно. Если мы ejemplo, хотим сберечься, nosotros если tenemos que не ser хотим тратить personas огромные inteligentes, деньги на то, tenemos que купить seleccionar la специальную información, tenemos воду, que prevenir напить todas нормальную esas фильтрованную enfermedades воду очищенную, y да, no а, entrar en estados и crónicos получать y желательный эффект благодаря acudir a тому, los что мы medicamentos. отрабатываем Em, собственные пищеварительные, да, Así que, законы там соблюдаем. por ejemplo, tenemos que Соответственно, vigilar это nuestro tracto проблема, потому что gastrointestinal, застуженность– nuestra это digestión. массовая em, проблема. Это не только у тех, кто явно знает, что у него камни там уже. Это проблема Sabemos que 99,9%, может быть и 100. Поэтому я вам сразу 99% скажу de la про мамочек, humanidad, casi которые беременные, 100%, которые tiene недавно hoy en родили. día problemas con Практически у всех, я не знаю сейчас, problemas ну это какие-то antisépticas. совсем единицы, Así que, кого из детей выписывают с нормальным билирубином, да? И así как бы que там hay que много vigilar действительно el nivel de la гормонов, bilirrubina en витаминов и так nuestro далее. Но cuerpo, я хочу incluso сказать вам desde la такую историю о том, infancia. что Y, если вдруг развивается резус-конфликт у мамочки, por ejemplo, которая, ah, да, резус yo отрицательная, tenía у una папы ребенка mujer, una резус madre положительный, и мы joven знаем, что у con un таких factor родителей resistente проблемные могут negativo быть зачатия, либо y, проблемные в нашей mm, беременности, потому что возможен резус-конфликт. por Так вот, чтобы ejemplo, вы ella знали, quería, единственная профилактика ah, резус-конфликта у мамочек– это quería pues обеспечить empezar супругу una максимум, terapia что profiláctica de este factor назначалось беременным, это профилактика всегда, resistente когда уже porque quería тяжелый, ну quedarse или там embarazada por гипертрофия, segunda да, vez растительной y желчегонной. mm, Э, Да, когда это уже тяжелый así que резус-конфликт, cuando hay un тогда conflicto con este указывают factor беременную resistente, стационар и am, проводят ей mm, hay детоксикационные que empezar меры. con Понимаете, las medidas de это все detox про печень. y Поэтому sobre наша todo en печень, nuestro она такое hígado. колоссальное значение Así que esto имеет tiene на una всех этапах importancia нашей жизни colosal, про em, эмульгирование жиров и гормональная y sobre регуляция. Да? todo para Почему la гормональная regulación de las регуляция? hormonas y la Значит, eliminación de вот las касательно grasas. желчи. Y, mm, Холестерин, por ejemplo, мы поняли, да, что синтезируется самостоятельно hab- печенью. Он может синтезироваться hablando del без colesterol, el какой-либо colesterol se está sintetizando por su propia выводится cuenta, лишний холестерин ah, тоже желчью. То y, есть все, что отработано y холестеринового también происхождения, todo lo que está а relacionado это con el colesterol, половые su, гормоны, да, am, гормоны стресса, su они trabajo en nuestro выводятся organismo, из sus niveles en nuestro выработанного organismo, está белка, relacionado también con la выводятся bilis, желчью. está Соответственно, también все relacionado con el estrés эстрогенодоминирование сегодня, y, а его mm, огромное количество, это миомы, это por ejemplo, эндометриозы, hoy это muchas пузатые mujeres sufren мужики, de miomas, это мастопатии, да, это mastopatías, все em, вопрос к желчеоттоку. todo está И relacionado con la я уже не говорю eliminación про correcta de nuestra онкологию, да, bilis которая ah, гормонозависимая на vesicular эстрогенах. y, Это все вопрос к работе печени и y желчи. también está relacionado И no синтез solamente гормонов de тоже, la то есть пока producción de la холестерин, который вы eliminación de la получили в bilis, эфире, sino не con nuestro свяжется с hígado желчными кислотами, y, не насинтезируется половой гормон. И por это ejemplo, сегодня cuando una очень persona, актуально, потому что две una большие mujer quiere проблемы quedarse на сегодняшний embarazada день. y no puede, Это pues uno de los бесплодие, temas es que no ну se как бесплодие, ну это sintetizan las так вынуждены hormonas ставить, говоря reproductivas en su cuerpo акушеры-гинекологи там, или y, андрологи, потому что отсутствие наступления y беременности там в течение por ejemplo, года, si durante un año esta это mujer диагноз no se бесплодия puede quedar выставляется. Но это не embarazada, значит, что, что em, эта пара бесплодна. Это значит, что aquí у них есть проблема с la зачатием, etiquetan которую como una гормоны mujer детей не fértil устранить. Так вот, y, у тех, кто регулярно занимается y por желчеоттоком, кто supuesto регулярно устраивает nadie le так dice que называемые tiene que чистки, vigilar хотя бы la раз в eliminación de 2-3 la bilis de месяца, su где они vesícula. четко следят за своим рационом, Así que где они todos tienen que берут vigilar la cantidad продукты y la там, calidad de растительного происхождения alimentos que для функции ingieren cada печени, да, día. для Am, там, изменения качества желчи, для También eso también желчегонного influye эффекта, да, если muchísimo там нет en el cambio de камней la в calidad de организме, la bilis. то, Y, поверьте, такие пары беременеют. y por Вот ejemplo, долго говорят. las Да, я не mujeres que говорю про quieren тех, quedarse у кого embarazadas детей нет рук, но tienen в que принципе vigilar на esto сегодняшний a день 100%. Mm, проблема с репродукцией Por может место ejemplo, быть, но она решается. Только решается она не гормональным путем. se puede И eliminar вторая el большая problema de проблема, quedarse что за счет embarazada, de la стоматологии, да, fertilidad, ну это если так ah, глобально говорить о том, что también вот de una происходит forma беременность. normal. Все остальное, оно более em, медленно Hablando de развивается. la И как-то вот eliminación de la bilis y de не так часто vigilar nuestro результаты órgano отсутствуют.
nuestro Соответственно, hígado. мы понимаем, и каждый божий Así день que, задают один и тот же вопрос: как снизить уровень холестерина, как ¿cómo, снизить por уровень ejemplo, холестерина. hay que Вот мы bajar там el на одной nivel del гречке сидим, colesterol когда malo? сидим Me шкалим. preguntan Так un мы montón поэтому de шкалим, потому personas. что вы сидите на одной гречке, потому что нет Pues, por стимуляции supuesto, no желчеоттока. podemos И есть estar запрос в alimentándonos печени: solamente de дай мне avena. холестерина, я не em, доедаю. mm, Вот это важно es, понимать, impor- как низкожировые диеты будут es повышать уровень холестерина, importante и, saber естественно, que как las dietas de baja grasa какие-то, наоборот, там también, трансжиры и прочая история, por которая otro lado, поддерживает там están нездоровый, тоже subiendo будет el nivel давать del высокий colesterol уровень malo en холестерина. nuestro Но cuerpo, и в том и в другом случае y будет застой желчи. Почему? И как también это están работает? relacionadas con la cantidad de la bilis en nuestro cuerpo. Пожалуйста, химический Así состав que la желчи, composición он química de la определяет ее bilis свойства. determина sus Поэтому, ну, propiedades смотрите, желчные físicas. кислоты, вот о чем я говорила, Am, синтезируются из холестерина. Поэтому если нет Así que, животных por жиров, ejemplo, cuando думать, что у меня будет хороший желчеотток, estamos ну, такая себе история. cuando Эта estamos тема vigilando la такого жесткого cantidad de питания grasas animales en nuestra на самом dieta, деле. vamos И a сказать, mejorar что эти люди drásticamente избегают la желчных кислот, то есть они eliminación, la не едят producción y la eliminación de холестерин la или bilis не de едят nuestro cuerpo, холестерин, это не porque los совсем так. ácidos Вообще ничего biliares se нельзя поменять. sintetizan a Не надо partir del уходить colesterol. в Y поедание сырых коров, mm, условно, да, раз мы хищники. sabéis que Ну и не hoy en надо día уходить nuestros в animales какой-то там no se погрызли alimentan морковку, de, это все. Все должно por быть в ejemplo, балансе. Мы de себя безусловно, sustancias мы должны beneficiosas. Hay организм muchos productos максимально sintéticos, сбалансировать выступать antibióticos продукты en питания. sus cuerpos, Значит, y tenemos желчные que entender que кислоты los способны ácidos biliares рециркулировать, то son есть это опять о capaces том, de что мы там выделились, recircular. не Mm, расходуются куда-то, куда им надо, обратно всосались, понеслось по новой. Así que todo lo que Вот. И ocurre en могут nuestro cuerpo приобретать está токсические свойства после того, interactuando, как todo мы в está кишечнике relacionado con los встретились с патогенной efectos микробиотой. Тоже biofísicos может y быть. los efectos, Все sobre связано. todo físicos, Смотрите, что de la стимулирует bilis. желчь? Это Así уже que, про ¿cuáles son los работу, activadores de la что bilis? делать, да? Mm, Как нам ¿Qué с es lo que желчеоттоком работать? Так tenemos вот, que hacer para que максимальный выброс tenemos una будет при cantidad поедании adecuada жиров, de как bilis мы en nuestra сказали, да? Но vesícula? это должны быть ah, mm, преимущественно сырые жиры. Если y говорить про aquí животные estamos продукты, мы можем hablando говорить про de la яйцо, secreción de это может bilis быть там топленое сливочное масло, que если es мы едим estimulada por la низкоуглеводный, да, entrada рационный del подход. quimo Вот. en el И, duodeno. ну, Eso растительный жир в está том числе. mm, Естественно, muy жиры в составе importante там рыбки, мяса, entenderlo, молочки, они porque тоже está могут relacionado стимулировать, con на la самом деле, cantidad de желчеотток. grasas de Вопрос origen animal y непереносимости grasas de каких-то origen продуктов и vegetal количества этих que продуктов. Ну и сам entran прием en nuestra пищи, то есть dieta. когда пищевой Y комок am, из желудка начинает поступать в двенадцатиперстную кишку, он sabéis que стимулирует nuestro жиросжигание. estómago, nuestro estómago Но está там, где уже relacionado есть con el застой желчи, duodeno, думать, что мы сейчас y в luego, частном luego дробном todo питании entra en la наладим, vesícula. Así неверно. que, Почему? Потому что mm, если мы будем часто питаться, нам нужно por очень ejemplo, хорошее качество этой желчи и работа nosotros там, si, тонкого кишечника. Но если si это vamos a питательный образ, то alimentarnos con перегружая mucha его, frecuencia, мы получаем проблему tenemos que ниже. entender que esto produce Продукты más начинают cантidad de дурнить, бродить, и так далее. bilis. Обработка Y некачественная. Поэтому sobre todo si nos что делать alimentamos для de того, чтобы... Вот вы сейчас alimentos прям все no, de запишите, una mala пожалуйста, и потом задавайте мне calidad, vamos a вопросы. tener И bilis de если una вы mala будете calidad грамотно también. это делать, мы Mm, получим хорошие очень результаты по здоровью Y всего. si nosotros Самые vigilamos nuestra простые dieta, действия. reducimos las grasas Первое. animales. Количество приемов v- пищи в среднем mm, для взрослого Por человека ejemplo, это 3. Причем tenemos пищевой que комок saber que para должен una быть persona сформированным. adulta, Это важно. Поэтому кишечничество, вот это el все, promedio орешек de погрызть, las да, не ingestas даст se результата reduce и en даст перегруз 3 al día. кишечника. Поэтому мы едим Mm, максимум, ну, в среднем, не так, в среднем, Así que eso es 3 раза в день aproximadamente. полноценно. В Hay que нашем alimentarse рационе 3 veces al должны día быть con жиры, alimentos так же, как sólidos, и клетчатка, y так же, как и ah, белки. Мы очень tenemos que сильно чувствуем. vigilar el nivel И de las самое fibras, de главное, las чтобы желчь была proteínas, не густая, y para у que, нас должно быть достаточное mm, потребление воды. para que Средняя плодоформа nuestra стандартная vesícula y 30 nuestro миллилитров estómago no воды estén на 1 vacíos, килограмм también es веса. importante la Ну, cantidad если de мы не agua говорим que про очень там bebemos al серьезное día. ожирение, какое-нибудь 200 килограммов, да? Y sabéis que Поэтому, hay еще unas лайфхак fórmulas скажу. Вовремя según las cuales пришел к podemos нам calcular la какое-то cantidad de agua количество лет diario назад según el peso из corporal. Китая, из
Японии. И Y тут мы, кстати, с вами хочется algo ha pasado con la conexión. к am, здоровью, а не к y лечению, то это tenemos все-таки que важно. ir hacia la Я salud думаю, что y это no hacia показательно, la да, curación de предпочтительность nuestras жизни, enfermedades. качество жизни и Así так que далее, mm, все-таки на восток. Так вот, они tenemos que какой cambiar тренд nuestros увидели несколько лет hábitos. назад, такой em, прям мировой, я считаю, тренд. Это термосочки y с горячей водичкой. Por ejemplo, И когда tenemos que говорят, tener я не unas могу пить botellas, столько unos воды, termos con если agua вы начнете caliente пить каждый час, y я не знаю, там, по будильнику, как угодно, cada по hora 2-3 глотка tomar de este подогретой termo con горячей agua воды caliente. градусов 50, вы поймете, Por что ejemplo, очень si быстро os поймете, как сильно меняется sirve de ваша ayuda, жизнь. podéis poner Но alarmas en это vuestro teléfono дисциплина. И mm, да, это бюджетненько. para Это que вообще бюджет. Но ustedes это lo tengan эффективно. en Но это cuenta эффективно ровно y тогда, когда мы это делаем. así Утром, vamos a безусловно, equilibrar мы тоже también el начинаем nivel de с nuestro того, что colesterol мы malo выпиваем воды, лучше горячей воды, porque можно с la желанием. ingesta de У agua es тех, кто ест sumamente продукты importante para высокомальные, да, nuestra если мы говорим про digestión y гречку, el например, equilibrio, натощак, особенно если y это mucho ложкой. mejor que el Почему я agua так esté люблю пить ложкой tibia, геля, да, не в капсулах? Потому mm, что там o очень un poquito хорошее más de количество жиров, temperatura elevada, porque así правильных ayuda a жиров, которые nuestro будут tracto стимулировать, да, gastrointestinal, и когда мы a la запиваем хорошей digestión прожаренной de водичкой, все это, alimentos мы здорово y отрабатываем mm, запуск желудочно-кишечного тракта работы. también И очень важный момент, estimulamos el второй trabajo de nuestro такой момент tracto с утра, для того, gastrointestinal чтобы con не el запустить, agua это тоже очень tibia сложно, o практически calentita нереально. y mm, 99% с этим не справляются. Это sabéis делать que заранее. tenéis que А в saber que целом иммун 99% действует. por ciento de las И это personas сейчас не сарказм, teniendo el termo de agua это правда calentita pues жизни. se Это видят пациенты. Через 3-6 com- месяцев все combaten что-то слабо, los то все problemas что-то que tienen con el какой-то tracto недоэффект. gastrointestinal o el Задайте bilis простые вопросы. en Как 3, en попил 6 воды и meses. сделали ли зарядку? И Así во que сколько лет también встали? es importante Все, tener una посыпались actividad все другие física, вопросы. Это ejercicio самое y, mm, нереальное, но y, это самое практически бесплатное. y sabéis Единственное, мы que там за воду и электричество чуть-чуть заплатим. esto es importante, es Поехали дальше. gratuito tener Физические el нагрузки, ejercicio основные físico факторы desde por la mañana. сверхурожая. Поэтому Am, не будем por останавливаться ejemplo, на этом пункте. Мы no просто vamos a должны hablar знать, что mucho sobre почему esta заменить diapositiva белок que и dice как sobre раз-таки la и по tercera función функции del крови, hígado, глюкозы в que son los крови, factores de coagulación de la останавливание sangre. подскажем. Поэтому если у кого-то есть Am, проблемы со свертыванием Así крови, que гематолог рекомендует что-нибудь todos los находит, que tienen работайте с problemas врачом в con том числе. la Это очень сильно помогает. coagulación de sangre tienen que ir al dermatólogo Хранение porque витаминов и минералов. lo único Пожалуйста, это voy a еще comentar очередное que el hígado депо. sintetiza los Печень factores хранит principales de витамины группы coagulación de la А, С sangre. и В12. И я хочу сказать, Cuando что по estamos hablando этим de la cuarta витаминам función del у hígado, que es большинства людей как almacenamiento раз de vitaminas y дефицит витаминов. minerales, Хочется спросить, почему они am, же должны запасаться? Вот mm, мы es пропили чуть-чуть витаминов, Es muy они должны importante запастись. saber, Либо там entender por зимой qué, por запастись. qué tenemos Так que вот, acumular пробленная cantidades de печень vitaminas en не nuestro будет cuerpo, porque запасать нам. las Или если есть vitaminas A, D проблема, y мы видим по B12 se анализам всякими almacenan en el hígado витаминами, то мы, en конечно, grandes даем эти БАДы cantidades. как врачи, Y, но мы должны понять, что не будет от этого mm, стойкого эффекта, если мы не дорабатываем печень. por И вот ejemplo, здесь nosotros si еще раз акцент si ложить. Я знаю, consumimos что на мои muchísimos вебинары приходит большое suplementos количество vitamínicos, людей, которые tenemos que являются уже сегодня entender моими que esto no пациентами. va a ser Кто-то клиники, suficiente кто-то porque si tenemos дистанционно. И problemas я en nuestro еще раз hígado, делаю акцент. que Если у en nuestro кого-то hígado por sí mismo no сохраняется está там almacenando B12, estas зависимая гомонемия, vitaminas de назовем forma такой термин, ну, correcta. суть в том, что да, Porque el гомонемия, hígado también almacena la vitamina K y el folato, pero en витамина А дефицит mucha как не menor medida. выявляется. Витамина Y А estos se дефицит agotan rápidamente выявляется cuando se reduce su хлопьями в ingesta con los желчном и alimentos. Así камнеобразованием. То есть que это одна из причин воспалений в желчных
Por когда ejemplo, да, si мы nuestro можем hígado знать tiene витамин А, piedras, как am, витамина, но чтобы он sabemos que работал как esto está витамин, нужно меньше relacionado con упоротости вот la этих producción y кристаллов, la и mala тоже должно усиливать. eliminación de Тогда la это будет bilis. эффективно, Y а не la vitamina токсичные дозы, K вот мы es уже с вами говорили, una как vitamina витамина D. Я, кстати, liposoluble, сейчас por хочу lo que una отключиться от absorción темы и deficiente de las grasas, por попросить ejemplo, всех llevará a la присутствующих, потому что я знаю, что obstrucción de здесь las vías огромное количество biliares. людей, кто в Y тему la тоже сейчас obstrucción de las vías присутствует. biliares Прекратите provoca una рассылать страшилки про coagulación. витамины от Em, каких-то там врачей, Así que врача. no tenemos que tener una Во-первых, это sobrecarga неграмотно. de vitaminas И если мы como говорим о каких-то suplementos витаминах, porque значит, они ni нужны, и они siquiera должны a быть. nuestros В другом médicos вопросе pueden этим должен decirnos заниматься cuál доктор. es la Те, кто cantidad состоят в adecuada теме de cada vitamina que здоровья, necesita должны nuestro говорить о cuerpo. том, как нам оздоравливаться, Y, а не о том, как все mm, вселенная зло, и всех надо бояться, por если нельзя ejemplo, есть, пить и tampoco так tenemos далее. que estar Нужно все применять с умом. en un И estado наша de задача miedo с вами y здесь a tener в miedo de todo первую lo que nos очередь está это rodeando. обслуживать em, качественно свой Simplemente организм tenemos que подручными informarnos, средствами, saber да, как cómo говорится, tratar режимом, de forma витаминами, inteligente рационом и nuestro так далее. cuerpo, nuestro hígado. Поэтому, возвращаясь Y к теме, mm, то есть смотрите, si volvemos otra vez более al активные tema, формы витаминов, да, то есть em, почему бывает el hígado también es гемингем, capaz de в добавках metabolizar las витамин D, а vitaminas en эффекта нет, compuestos más потому что есть activos гемингем. como el И не витамин D мы этого хотим, мы colesterol, el понимаем, когда у нас изначально 25-OH проблемы, vitamina да, мы D. добиваем, не потому Y, что витамин D mm, в капсуле плохой, потому что она не может mm, с ним справиться. por ejemplo, Поэтому en la vitamina D es muy отрабатывайте вот importante это с умом tomarla con la vitamina самостоятельно, K porque качественно, está и muy тогда вам не relacionadas потребуется entre никаких las датских dos y доз tenemos витаминов, que добавок и vigilar en так далее. nuestras Потому что analíticas я уже об la этом миллион cantidad раз говорила, скажу no миллион solo de la первый. vitamina Откуда D3, sino de la возникли K2. большие Con lo дозы cual, витаминов, em, el, добавок? por У нас ведь ejemplo, всегда mm, были витаминки какие-то комплексные, всегда cuando объединенные. nosotros И это с tomamos como точки зрения suplementos el complejo de природного явления на vitaminas, самом деле правильно. em, У нас должно mm, каждый день поступать макро-микро, там, nosotros tenemos que макроэлементы, saber que cada día огромное nuestro cuerpo количество, и они все necesita вместе, они una все cantidad прекрасно adecuada de сочетаются, macro, потому что так в microelementos природе это все y, содержится. Но как только мы дали большую y дозу, si тут nosotros вопрос, а с чем ее как сочетать, а tenemos условия, а una примесь ли? Так sobrecarga вот de эти добавки vitaminas, и vamos a все tener una таки сами. sobredosis en И nuestro американская школа organismo y нутрициологии, vamos a которую я cargar de люблю, esa forma nuestro решила hígado. так. Ну, мы тут с Y вами такие все поганенькие, едим, что así попало, que no микробиота у tenemos, нас sabemos que пакостная. muy a Давайте дадим menudo такую дозу, comemos чтобы lo хватило que всем. tenemos И así muy нашим deprisa, паразитам sin грибам, pensar. и em, нам чуть-чуть хватит. И вроде как y поживем подольше. И Y, не y каждый день claro, меняется качество pensamos жизни от que этого. nos estamos Не будет alimentando de человек forma здоров опять. buena y que Но vamos a он vivir как una будто vida подольше larga, поживет за счет этого. И pero, может быть не очень хорошо. pero Но тем не менее. en Поехали. realidad nosotros lo que Очень estamos важный, haciendo de esa forma estamos очень важный perjudicando пункт, nuestro вот hígado. этот пятый. То есть до этого мы Porque говорили больше la quinta о función de том, nuestro как hígado поступающие es там la вещества в наш biotransformación организм metabólica de взаимодействуют с toxinas y su печенью с точки excreción con зрения la bilis. качества, да, Así que tenemos que saber сырья. mm, Вот эта que функция, она tenemos сегодня у que нас vigilar самая la проблемная. calidad И de la из-за materia проблем prima с que entra en функцией nuestro детоксикации hígado печени мы y que получаем nuestro hígado проблемы с necesita интоксикацией в целом. las dos И тут fases de уже desintoxicación. включается у Mm, нас как раз вот все по полной Por программе. Нам ejemplo, si приходится nosotros не cumplimos con просто estas dos хорошо fases поесть, de поспать и походить, desintoxicación, vamos a нам tener el приходится programa включать вот это вот все. completo Массажи, y бани, обертывания, там все aquí что угодно, entran потому también что los мы masajes, los токсичны. baños Почему? Потому что de первая sales, встреча токсина, los PAS она в y печени. И вот todo на esto этом está пункте, influyendo насколько это получится en быстро nuestro рассказать, hígado, потому что это огромная porque, лекция на mm, несколько часов, если быть честным. Но постараюсь в двух словах, porque, por чтобы ejemplo, принцип con был dos понятен. palabras У os voy a нас в explicar en печени qué происходит consisten две estas dos фазы fases. детоксикации. Em, por ejemplo, la fase Первая 1 фаза es la человеческим простым oxidación, языком– это как la бы обработать поступивший reducción. токсин. Вторая фаза– Por его ejemplo, надо el вывести. И вот эта tratado de las вторая фаза toxinas, la отжечь hidroxilación e ток, то, о чем мы hidrólisis de los говорили, то, с чем все xenobióticos a проблемы. metabolitos Соответственно, intermedios. мы все с Y вами mm, плохо sí, отрабатываем вторую фазу.
nosotros, por ejemplo, происходит hablando de в la fase таком 2, случае происходит tenemos un накопление conflicto con токсинов esta fase dentro de X2. nuestro То есть их не cuerpo. просто они попали и em, остались, o они sea que еще более tоксичные no стали, solamente если no их hemos не eliminado las Так вот, toxinas, sino наша las задача hemos convertido en стимулировать todavía фазу más детоксикации. Но sustancias más первая tóxicas, фаза не porque la требует fase 2 стимуляции. consiste en la Почему? Потому conjugación, что она en la стимулируется metilación, en la sulfatación токсинами, там, y пестицидами, продуктами курения, glucuronización de всеми. los То есть если productos вы чашу видите intermedios кальянщик, a курильщик, productos просто solubles стоите на finales. остановке, просто Y, едете в пробке, знайте, первая фаза y детоксикации у вас уже застимулирована. Кофеин, cuando кстати, тоже. ustedes Когда со tienen мной una пытаются участвовать, biotransformación дискутировать по поводу metabólica de las полезности кофе, toxinas, не ustedes забывайте, ya han что empezado, кофе han может быть acelerado la безопасным и fase может быть número uno действительно даже y, полезным, если у вас вторая фаза детоксикации y, хороша. y, А вот por здесь я бы ejemplo, поспорила с podéis Катей, estimular да, también хороша ли у la вас fase вторая 2 фаза. de la Поэтому desintoxicación первая фаза y детоксикации, она уже максимально у всех разогнана. la Ее разгонять не Por надо. ejemplo, de esa forma Наша no hay задача que estimular la отрабатывать segunda fase de желчный отток. И это desintoxicación, все то, porque что я уже esta сказала fase из ya está базового, да? То есть funcionando de мы forma поели жирочков equilibrada. правильных, мы Y, попили mm, правильно por водички, ejemplo, si и мы no hemos завершили cargado действие. nuestro Для кого непонятно, для начала estómago жизнь сказали de зарядка exceso de для comida, si желчного hemos или там зарядка tomado при la брюшном cantidad дежурстве. adecuada de Ну и agua, там миллион будет упражнений, si выбирайте hemos тоже. hecho los Какой ejercicios гипогалактический físicos вывод como правильный, cantidad y потому что работа с a диафрагмой, diario. там еще Y дополнительно там, кислородом мы снабжаем entonces hemos ткани и так далее. suministrado nuestro cuerpo con una cantidad suplementaria de Ускоряются oxígeno, фосфотоксины, да, entonces todo va a стереотоксины. funcionar bien. Источники. Вот здесь, Así que hay que опять же, tener чтобы cuidado не con было las toxinas. гиперстимуляции Y первой фазы, нам надо понимать, cuando что estimulamos la мы fase número uno de можем, desintoxicación, hay que ну, entender как бы хотя бы que постараться исключить am, из своей жизни. hay que, Пожалуйста, аллергены. Если мы hay que, знаем четко, что hay que есть eliminar todos los впустим alérgenos de аллергена nuestra что-то, vida. не надо с ней Em, пытаться договориться. Почему? Потому что вот эта история о том, что у hay меня есть, que например, Z. combatir У con меня la дома 2 собаки, у них аллергия на anamnesis, собачью con шерсть. las Я fuentes ем de всю las жизнь toxinas, porque антигистамины, но я не могу их отдать, я их очень люблю. Очень странное am, отношение к себе, честно могу cuando сказать. estamos Можно hablando их de, как-то пристроить в добрые руки, ходить там, навещать и так далее, и быть здоровым. Ну, то есть это прям самоубийство. cuando estamos Поэтому, hablando если есть истинная аллергия, de las аллерген alergias, мы устраняем на em, этом этапе, если мы знаем, что к ним аллергия, да? Про n- дырявый кишечник это прям nosotros tenemos que такая tener en cuenta que новомодная esto тема, но в чем está смысл? Смысл relacionado простой, con что el intestino permeable все, что y из токсинов todo. попало через рот, с Cuando пищей, tenemos да, intestino permeable, если todo lo качество que entra como слизистой tóxicos en nuestro cuerpo кишечника está очень низкая, entrando a плохого, través de las то это paredes очень быстро попадает в permeables del кровоток. То intestino есть это не y обрабатывается no se таким está образом, находится digiriendo, в кишечнике, mm, эти все y токсины todos esos попадают в кровоток. И это toxinas касается entran en габонарии, например, бактериальной en флоры, nuestra там, в sangre. Y, подпрокисшей еде или в длительно por хранившемся ejemplo, фарше, да, вот am, то, что там подлежит хранению. Или часто замораживали, por размораживали ejemplo, какой-то si продукт, там tenéis una тоже mala тоже calidad бактериальное de размножение alimentación, легко, si tenéis, бактериальное. И при плохой si, работе o sea, кишечника consumís это productos быстро de larga попадает в кровоток. congelación, em, Консерванты и пищевые todo esto добавки, está lleno de, por там, ejemplo, si os лекарства, alimentáis de безусловно, productos con антибиотики, conservantes понятно, в лекарствах и в пище, y поэтому colorantes, тяжелые металлы, consumís, эндотоксины кишечника– это ingerís тоже medicamentos, продукты todo eso распада son глюкозида и metales так далее, это pesados que будет entran en всасывать. vuestro То есть, cuerpo. смотрите, сказать, что мы можем избежать Y всего этого, si ну, tenéis el вряд ли. intestino permeable, Бояться entra en всего этого vuestra тоже sangre y бессмысленно. entra То en есть, todos да, vuestros банально, мы órganos. можем все убрать, Así que такая загрязненная атмосфера. Ну что, nosotros поехали no в свою podemos пещеру culpar там искать где-то solamente la экологически чистую atmósfera зону? Нереально. contaminada o el Но, agua например, contaminada o el aire. качество продуктов мы можем Tenemos que убирать. vigilar Мы también la можем cantidad de nuestros исключить там productos полуфабрикаты, y, допустим, да. mm, Мы можем постараться там покупать por какие-то ejemplo, продукты у mm, знакомых фермеров, потому что слово фермерские intentar продукты, оно comprar зато productos качество orgánicos воды o en всегда los будет лучше, agricultores que если conocemos, необходимо для здоровья. Это que очень важный пункт, потому что en los есть люди, productos de которые и huerto, так сойдет, и это их право выбора, и пусть живут
porque просто так нельзя. la Почему? Это elección es vuestra y но si если la elección de мы с вами alimentos здесь es собрались в correcta, составе там 200 с лишним человек сегодня, ustedes, и мы хотим пожить долго, ustedes качественно, van a вечно, cumplir con счастливо и ese комфортно, deseo de то мы vivir должны larga y понимать, saludable пластик vida не наш. Ну, y купили вы mm, чаек или кофеек в mm, кофейне, ну, не надо крышку брать, тем более не надо пластиковую por трубочку туда ejemplo, si вставлять. ustedes То quieren есть tomar любой café o вредный té, пластик или no пластик с tenéis que жирами ah, ah, даст вот эти все там mm, бисфенолы и прочую beberlo физическую de химию un нашим vaso de потокам. plástico. Поэтому em, возвращаемся немножко к экологичности. Я Por понимаю, что ejemplo, это tenéis que дороговизна, utilizar vasos de но papel, de cartón выбираем более o vasos природные de материалы. То есть porcelana, cristal. кушать Así que стекле, пожалуйста, tenéis que да, vigilar постоянно vuestra пить. Ну, можно alimentación que какие-то sea al крупные nivel упаковки máximo пластмассовые дарим на de хранение в какой-то ecológica. хорошем Y пластике. Но mm, либо это хотя бы там одноразовое, то, что así холодное мы que там храним, это cuando качественное, во-первых. Пластик тоже бывает разный, sabéis que hay видите ли, diferentes потому что tipos de совсем plásticos его aún избежать así, нельзя. Но pero если мы выбираем no tenemos que производителя, который abusar de использует de биоупаковочный su пластик, тогда нужна utilización целесообразная por las маркировка. И partículas буду сейчас на этом останавливаться. BPA Чтобы que просветить, se пожалуйста, этот вопрос. co- Пластик тоже есть разный. Есть contienen. пластик Así que прям mm, максимально безопасный, но hay он que vigilar las нельзя его etiquetas de использовать los повторно. productos То de есть он требует plástico утилизации, que потому что indican que любые no там contienen царапинки, еще BPA. что-то Y на mm, пластике, они будут давать проблемы. Там así que какие-то si no фигурные эти vigiláis la cantidad фермовые de envases de запороты. plástico Это en все vuestra vida, источник podéis токсинов. tener Мы в этом живем. Поэтому problemas вы должны понять, что ваша importantes, первая фаза porque en nuestra пuriфикации vida ya los всегда plásticos se han перегружена. integrado de una forma muy masiva y, Группы риска. Это люди с хроническими y por заболеваниями, с ejemplo, el рискованными, otro без riesgo que сверхтечения entra aquí para метанола с nuestro hígado ядом son las добавить. То есть personas con приходят пить все что antecedentes угодно, familiares, con то los вы всегда que в entran en el большей grupo de опасности riesgo de по las enfermedades интоксикации. crónicas. Любые Aquí, si аутоиммунные hablamos de las заболевания, enfermedades кому crónicas, об этом есть tenemos que лекция, кому интересно, посмотрите, это всегда будет men- завязано на работе желудочно-кишечного тракта, потому mencionar что que eso está, большая часть все-таки la mayoría de иммунитета у ellas нас в están кишечнике, relacionadas con онкозаболевания, la да, cantidad de ну и так bilis далее. То есть y el это trabajo de все nuestro был tracto повестка, gastrointestinal семейный y анамнез. То есть ah, даже если у вас нет, но папа, мама, por бабушка, ejemplo, si дедушки, ustedes ну no tienen самые близкие, problemas родные, de esta forma, то pero vuestros padres имейте sí в los виду, tienen, они к этим проблемам am, пришли, потому что у них проблемы с системой детоксикации ellos желчного. Это han очень tenido высокий группа риска. problemas, И vuestros здесь padres, мы тоже con находимся el sistema в de группе риска, но мы desintoxicación знаем en su теперь, как этих organismo проблем y можно избегать. ah, То есть hay наша que, задача hay que tenerlo en успеть cuenta y профилактировать, prevenir чтобы потом не приходилось que исправлять. А prevenir профилактика– esta это как раз про условно posible здоровых людей, которые aparición de здесь enfermedades присутствуют чаще всего. Ну и шикарно. Вот antecedentes птицебор, да, de они vuestros не прилетят. padres. Соответственно, когда Sabiendo пока все sus не посыпалось, enfermedades, никто не ustedes tienen приходит que tener en сказать, cuenta что не, ну, que, не mm, буду обманывать, ну, там, 2% приходит и que говорят, я хочу вот там чекап, я хочу быть здоров. И por мы находим, ejemplo, мама дорогая, когда говорит, ну меня же ничего не y беспокоит, что yo вот tengo такие muchos анализы. Так вот, pacientes пока тебя que ничего не беспокоит, diría вот que этих son dos анализов por cien de супер de la humanidad лабораторных que изменений, vienen самое время y их dicen que исправлять, что yo no tengo нет, ningún учитесь, tema de уже salud, no комплекс me perjudica всех nada, no me симптомов. duele nada. Pero tenemos que tener en cuenta estas enfermedades В crónicas присутствии. que están relacionadas con las enfermedades gastrointestinales crónicas, las enfermedades autoinmunes, las enfermedades oncológicas, Alzheimer, Симптомы. Parkinson, asma Посмотрите, какие bronquial. симптомы. То есть симптомы хронической Por интоксикации– ejemplo, это не только los там síntomas температурная de la какая-то intoxicación реакция, да, crónica. или там тошнота, Por еще что-то, ejemplo, aquí воспринято, да, podemos hablar de la пожалуйста. intolerancia Вот a los классика vapores, жанра a los productos de непереносимость limpieza, a los запахов. cosméticos, Вот a все los те, кто perfumes, хоть иногда anestésicos, говорит, все medicamentos, те, кто humos de tabaco, очень alcohol, cafeína, остро etcétera. реагируют на Y, запахи, всю жизнь я жила с этой por проблемой. То есть ejemplo, у меня yo he какие-то свои, tenido toda la там vida могут un появиться, бывает, tema тут нет, кожа que вообще tenía una профилированная, reacción muy но fuerte a los запахи. Это, к olores. слову, о том, Y что один единственный вот такой неочевидный симптом может es un говорить síntoma, о un único síntoma, хронической pero интоксикации нашей. es un Но síntoma que если это indica a комплекс этих всех una симптомов, то, intoxicación мама дорогая, crónica бегом de mi исправлять, как organismo. говорится, да? Y, То есть вот эта побочка, por то есть я ejemplo, съел ложечку em, ламинарии
одну чайную, ah, все меня всего обсыпало, у меня аллерген, очень ustedes плотный. tienen que Это не на наши водоросли, saber это que nuestras ваша algas, con una хроническая cuchara por la интоксикация mañana y otra por la noche, проявилась, потому pueden что мы prevenir там y стимулируем rebajar estos гиперпротекцию, да? síntomas de Понятно, intoxicación быстрая crónica. утомляемость, низкая Y стрессоустойчивость и так далее. así que pueden А, prevenir las Улучшение reacciones энергетического adversas a кровообращения в мозок, то medicamentos есть y это все, что suplementos касается dietéticos, отеков, a la отеки на debilidad лице, вечно все ищут constante, проблемы с почками, pueden а там prevenir la зачастую бывает fibromialgia чаще y всего какая-то tratarla, паразитарная история на фоне этого хронической интоксикации, también ну и плюс la опыт вокруг глаз мозги. artralgia, la Вот, fatiga rápida, la baja бронхиты, глазные tolerancia al эмфиземы. estrés, Это все el deterioro de следствие flujo sanguíneo хронической y интоксикации. linfático И вообще periférico. хроническая Y интоксикация– это главный путь tenéis que к saber старению, к онкологии, да, que и так далее. la intoxicación crónica Состояние es el ассоциированы, ну то camino же más самое, да, какие corto могут hacia быть las тоже enfermedades не очень очевидные oncológicos, проявления. autoinmunes. Перепады em, настроения, панические y атаки. cuando Я хочу tenemos las сказать, что condiciones на asociadas фоне con la терапии, intoxicación особенно crónica, противогрибковой, em, уходят панические атаки. nosotros Любые вирусы, empezamos con las паразиты, ataques продукты их crónicas распада, эндотоксины, всегда con, будут давать con el exceso de критическую toxinas нагрузку en на nuestro мозг. А что cuerpo, такое vamos a тревожность, tener панические síntomas como атаки, cambios de humor, нарушение памяти и так далее? Это ansiedad, вялый, ataques de текущий pánico, воспалительный problemas de процесс aprendizaje, в em, нервной ткани. Поэтому, disminución когда de мы la снимаем memoria, porque интоксикацию, todas когда esas мы снимаем toxinas se están воспаление, о depositando en чудо, мы nuestro прозрели, tejido. и вообще мы Y нормальные люди, оказывается, были. y Вот, поэтому también обратите nos внимание, да, почему уходят головные indican боли, мигрени очень часто у que пожилых женщин. todas Вот esas это вот клубок проблем, dolores de высокий cabeza, пролактин и мигрень. И migrañas, как мы todo решаем? estos Когда я говорю, son надо лечь, а то больной. indicadores Все. de Я говорю, все. intoxicación Когда мы crónica en начинаем nuestro вот cuerpo. этим Y, заниматься регулярно, por и опять ejemplo, же только на горячей воде порой, уходят si головные боли. tenemos enfermedades de Поэтому Parkinson, la ну, обратите внимание, infertilidad o пожалуйста, fracaso del если вдруг embarazo, вы по какому-то поводу себя el, нашли, опять же, la resistencia ну вот понятно, fúngica a las затяжные инфекции и так далее, то есть иммунная система infecciones не recurrentes, справляется, потому eso что клетки significa que nuestro токсичны, sistema inmune они не могут está нормально en отрабатывать un свою nivel функцию. bajo Наши por el энергостанции exceso de впахивают на toxinas. детокс. И Am, наша задача, чтобы наши Así que митохондрии работали nosotros tenemos que максимально saber que быстро, la каких-то энергентов, так meta скажем, да, principal es que nuestras вирусных, в основном mitocondrias вирусных, да. Если funcionen этого не de происходит, то forma эти вирусы, которые equilibrada садятся, а мы тут такие все токсичные, y все, и понеслось. Поэтому cuando tenemos un люди с exceso de хронической toxinas, una интоксикацией, особенно intoxicación серьезные, crónica, вот, которые вот с комплексом жалоб, mm, они те же ковиды eh, переносят гораздо тяжелее. То por есть, вы знаете, ejemplo, за одна из vamos a причин, tener да, una я так думаю, что не одна, intolerancia честно говоря. bastante alta a Допустим, todos esos почему вот они virus такие como el все COVID, бодренькие, живенькие, etcétera. Y, на гормончиках они только сидят все, особенно y, проблема гормональной por контрацепции. ejemplo, То есть mm, и не mm, отрабатывают, допустим, cuando tenemos печень хорошо на детокс, и они cuando против tenemos, por гормонсенситивной ejemplo, терапии un ничего не делают, она не protocolo detox, гормоночищение, pero естественно, nuestro показано. Но hígado no с ней funciona надо bien понимать, y что каждый tenemos день un таблетка fondo заставляет нас hormonal еще больше desequilibrado, отрабатывать em, работу печени, да, обслуживать. em, Так вот, они как тяжело болели esto на también nos va a детоксе, сколько llevar у них a летальных una случаев. Ну enfermedad да, más там, опять aguda, a же, una им доказывают, situación что плотность más aguda населения и de la так далее. Так и enfermedad. все якобы Y здоровенькие были-то изначально. Хроническая así que интоксикация, la завуалированная в их случае, потому что in- гормончики, которые они получают, как бы сглаживают эту la симптоматику, intoxicación как будто это crónica en esos casos, cuando противостояние, нет estamos en un яркого выраженных tratamiento колебаний, hormonal, ни se настроения, está ни camuflando здоровья. Не por потому, что у la меня ingesta хороший de esas собственный hormonas гормональный фон, а потому что я y, принимаю пилюльку. И вот их и повыкосило всех. y Тут это entonces более-менее nuestro чисто и organismo условно, поэтому no газ puede combatir воспрепятствует y eliminar заболеванию. de forma И natural она esas toxinas, прекрасна. То есть con lo люди, cual кто в em, компании более 3 месяцев постоянно потребляют даже si базовый продукт, никто не ustedes, заказывал себе бесплатные пакеты, которые мы por ejemplo, выдавали si во время ustedes ковида, да, están чайную tomando por lo почку. menos Никто. durante 3 meses Почему? Потому что у nuestro этих людей producto не было base y позыва están сходить entrando en сдать un крови, protocolo антитела, detox, потому что у них не было em, яркой симптоматики. Ну, mm, какой-то насморк, ну, насморк, насморк, пошли дальше. y Поэтому tienen que vigilar a интоксикационная su функция– cuerpo, это la база. И sintomología это как раз то, о чем я всегда sintomatología говорю, когда de мы su начинаем cuerpo. говорить
si вебинаре, todo вот está с моим bien, pueden seguir коллега, adelante. разных кругах. Y, Для меня это am, не про йод. por Это не ejemplo, столько про йод, сколько про систему mm, детоксикации на cuando клеточном уровне. es И когда я была на конгрессе Cuando yo в позапрошлом participé en un летом в Сочи, да, congreso компания relacionado con los выступала, sistemas de презентуя о детском desintoxicación, питании, я об этом как раз говорила. Там есть все компоненты am, для того, чтобы в ламинаре y yo было mencioné тонкое, a nuestros по productos агентству, как y говорится, que la работающее célula КТ. de la Но надо laminaria понимать, tiene что если мы будем absolutamente в todos ламинаре los взлетать componentes куколкой, necesarios ну, ничего у нас не получится para que глобально. este proceso de detoxicación Наиболее популярные funcione методы детокса. de forma natural y balanceada. Así Разгрузочно-диетическая que терапия. los Ну, métodos más как бы, да, как бы populares грубо de звучало, меньше жрать надо, но по-другому не скажешь. И это desintoxicación правда жизни. están en esta Электричество наше diapositiva. зло. Мы не спим Aquí, нормально, mm, и por ejemplo, мы estamos много hablando de las едим. Даже terapias те, кто de думает, что они dietas de едят descarga, меньше, la много едят. fitoterapia, la И пищу надо enteros, еще добывать. Она у нас в шкафах, в enterosorción, холодильнике, никаких проблем. la Фитотерапия, которая fisioterapia, la способствует, да, estimulación de la очень тонкие sudoración, la ткани, terapia de клеточные обновления infusión. печени давать. Тут am, природа постаралась, она молодец. mm, Энтеросорбция, то есть адсорбенты природные, Así кстати, que которыми самыми классными адсорбентами уже заявлено, aquí, являются hablando de пептиды. nuestras Если algas, говорить про природные podemos вещества, hablar de а, un tipo de sorbentes так, Олег naturales Владимирович говорит, звук am, опережает видео. Ну, тут я ничего не сделаю. que yo estoy intentando aquí Надеюсь, poner un что vídeo, pero yo creo que перезагрузитесь и все будет хорошо. no puedo cargarlo. Así Стимуляция que, вот смотрите, что мы можем с вами, ¿qué да? podemos hacer nosotros en Мы nuestra vida можем diaria? Podemos, разгрузку давать, да? podemos, por Разгрузочно-диетическую терапию, ejemplo, это я уже estar сказала. Мы можем empezar con держать una dieta диетическую диету отравления. Как мы будем de стимулировать descarga, это отравление? mm, Мы будем de una грамотно terapia de ходить в баню descarga. раз в неделю. Мы будем двигаться, Nos потому что vamos a нормально здоровый mover человек, de una forma он не más должен потеть в activa. покое. am, А вот если он y, потеет в покое, значит, у него проблема, por когда ejemplo, организм пытается вывести это si a una потение. persona sin Поэтому una это, actividad кстати, про física ночную empieza a мобильность, про sudar, геотензиляцию. entonces Там eso много significa que историй. su Знакомьтесь, organismo tiene я им algún поразбираюсь problema по-личному, не надо. por resolver. Y, Вот, mm, значит, мы можем, да, así que физиотерапию как podemos таковую на домашних acudir a условиях la не можем. Это опять же будет fisioterapia, означать a la а, desintoxicación инфузионную homeopática. терапию. Мы тоже También самостоятельно не podemos можем. Это hacer уже наша лекарственная терапия под hidrocolonoterapia. контролем специалиста, em, медицинская все специалиста. Гидроколонотерапия вообще для podemos, меня сомнительный метод, но он mm, презентуется у нас, да, на различных конференциях, конгрессах и так yo, por далее. Но это ejemplo, soy однозначно una только в рамках promotora стационаров. de la Гомеопатическая детоксикация. hidrocolonoterapia, porque Давно, de eso estamos я не hablando en гомеопат, todas буду las diversas рекомендовать писать conferencias en видео las que о yo participo. альтернативные методы очищения. Это может быть и Así альтернативные que методы очищения. también podemos Обычно это acudir действительно a los métodos знание alternativos de limpieza de nuestro cuerpo, может como нам собрать, panchakarma да? y sus derivados Но самое главное это relacionados con физиологические методы очищения, да, el что мы с вами Ayurveda. поели, Mm, как мы Así застимулировали и que создали качество желчи aún хотя бы así tenemos горячей que водой, vigilar primero lo que застимулировали estamos в comiendo, правильном режиме, cómo качественную estimulamos еду с nuestra точки calidad de зрения bilis, жиров cómo здесь в данной estimulamos nuestra ситуации, calidad de и как мы digestión, вывели эти ah, токсины. cómo Выводятся токсины eliminamos las стулом, toxinas поэтому de если вы nuestro cuerpo потеете, но вы, y, извините, mm, не какаете, ну такая себе детоксикация por у вас. ejemplo, si Поэтому, ustedes no наверное, van конечно, некоторые regularmente al регулярные baño, no ежедневные eliminan de употребления forma спокойно natural нам скажут, что, estas наверное, toxinas, необходимо. entonces vuestro cuerpo Организация se satura de здравоохранения ведет, ellos что человек может y там, раз в 2-3 дня ходить в туалет. Это неправда. las Это personas que van токсичный человек. solamente Обязательно в кишечнике una vez работает al какая-то día o una vez фиксация. en Ну, 2 días, eso no токсинотравление. está bien. am, Поэтому и будут mm, проблемы на коже, y van a потому empezar что a это все tener будет теми problemas con la способами, да, или piel, проблемы с mm, бронхолегочной системой, потому что мы еще не van a убираем tener токсины, problemas и de хронические, то есть bronquitis, астматик, хронический asmas бронхит. Это crónicas. же, в mm, принципе, нарушенная система Y детоксикации cuando el в целом, sistema de потому что это все detoxicación способы está выведения через слизистую, pere- через
perjudicada, через no кожу, está, через мочу, через no tiene un кишечник. proceso И мама equilibrado работает a все través de la потому что mucosa разные вещества de разным путем nuestros пойдут. tejidos. И мы должны Em, понимать, что если у нас entonces, еще и mm, лишняя жировая масса, то nosotros эти tenemos que жирочки entender que будут cuando tenemos токсины. también una Токсины acumulación de cantidad de запасаются в grasa, жирах, когда мы их плохо выводим. Если ah, у нас жирная печень, она не просто y не hígado вывела graso, токсины, да, она entonces сама их накопила el через hígado кровь graso и que nos пойти там indica que испарилась, да. tenemos una И sobrecarga то de же самое, что toxinas, если que есть el hígado no puede лишняя жировая funcionar масса, y то это hacer sus будет funciones de человек, eliminación кстати, не всегда correctamente визуально стройный y, человек, mm, он visu- стройный за счет того, что мало жира. y Он может быть, я называю это, знаете, жирный дрищик. por ejemplo, Когда si vemos мышц a una нет, persona que no есть tiene жировая exceso de grasa, es прослойка, и delgada, он как будто pero бы там también puede sufrir стройный, de este но это hígado не так. graso porque Биоимпеданс всем por todas проще. esas razones que ya he И поверьте, mencionado. можно в составчик Así que добавить. no solamente hay que tener Что en предлагает нам cuenta компания la в качестве продуктов? Да, это вот estructura два corporal de cada продукта persona конкретно y cómo по podemos работе с печенью. nosotros Это гипоглюкемия и renovar гипокальций. На nuestro самом деле я их hígado. все Pues кручу, aquí верчу уже не первый viene год, nuestra compañía но с Vertera como гипомиксом я все-таки am, осторожничаю там, где есть камни. ayuda. Всем остальным, ради Por бога. ejemplo, С estos гепатозом productos вообще que veis aquí проблем en la более diapositiva, que того, ahora se pueden пробектин, adquirir я del уже 15 a сказала, там 22 в de noviembre составе con un 10% y un природные пектины, которые будут 15,5% еще и de с descuento, кишечником работать. son los И productos de я начну nuestra спрашивать, compañía как долго принимать. Мы с вами сегодня elaborados выяснили, para la что у нас система detoxicación детоксикации перегружена detoxicación каждый день. del Соответственно, hígado. принимать надо Así как долго? que yo los по recomiendo a естественным absolutamente показателям, хотя бы todos, год. a Но menos los que еще раз tienen piedras говорю, en el недостаточно будет hígado. пить Y, таблетку, порошочек или еще y что-то, если porque мы esos не productos стараемся están минимизировать elaborados нагрузку a физическую. base de plantas И medicinales не muy bien стараемся, вот я вот увидела там complejados еще вопрос y, про курение, как курение влияет. Курение por тоже ejemplo, стимулирует. Ну, во-первых, это в принципе токсин, любые cuando продукты estamos горения должны hablando быть алкогольно напитанными. Это не de una просто persona токсин, que это канцероген. fuma y cómo perjudica Соответственно, nuestro печень hígado, здесь pues очень por сильно empezar, раздражается, и el дым tabaco es любой una будет toxina стимулировать muy первую фазу. potente Если мы не y, дорабатываем вторую, все, привет, как por говорится. ejemplo, Так, мы, конечно, не si уходим volvemos от otra частной vez a жизни, las dos стараемся, мы с fases вами de быстренько desintoxicación de ответить nuestro на вот hígado, ровно 8 y вопросов, hay un которые мы desequilibrio en написали. entre esas dos fases, pues Хотелось entonces бы иметь no табличку vamos a poder совместимости eliminar продуктов estas именно от toxinas. вас. Ну, Am, к mm, сожалению, не знаю, может быть, когда-то я это осилю, но пока у меня нет на это время, am, поэтому вектор я вам обозначила, что с чем y не yo должно Yo сочетаться, creo да? que И мы ya четко en понимаем, что мы esta самое главное presentación yo разделить, ya os he пожалуйста, indicado белки qué, qué и sustancia углеводы. con Какие? qué otra Клетчатку sustancia мы se puede o оставляем, no se а puede углеводы там, combinar. где откровенные Y сахара, то есть все, что am, касается там, фруктов, например, cuando и hablamos, por ejemplo, крахмалистые de los продукты, azúcares que vienen de las мы разделяем. frutas, И tenemos нельзя que, мясо с молочкой тоже. por Опять это очень ejemplo, частая tener en история там cuenta с que las сметаной, с frutas no лапшой, se да, tienen que когда mezclar en su ingesta entre ellas. Por так. ejemplo, no А podemos если consumir болит печень при carne начале con употребления productos антий? Ну, lácteos, вот когда вы etcétera. мне докажете, что Am, печень болит, тогда мы с вами поговорим. Aquí А hay если una это persona que se все-таки с queja de dolores желчотоком del hígado, связано, ну, pues во-первых, cuando надо usted сделать me УЗИ, demuestre que посмотреть, realmente что le там. duele el hígado, vamos a tener una И conversación оттуда en будем serio. отталкиваться. То есть, скорее всего, там Mm, застой желчи, и пытаемся мы его, может быть, Posiblemente стимулировать, tenemos и то проходит, и дает болезненное ощущение. Короче говоря, тут нужна una диагностика, что acumulación de это болит. Не bilis факт, что это печень. y Так, по eso поводу nos аллергена витамина confunde А. con dolores de hígado, así Оксаночка, que, это не аллерген, а витамин А. mm, Это стимуляция am, идет как раз-таки por работы ejemplo, печени, а так как мы знаем, что есть проблемы с cuando желчевыведением, tenemos то problemas идет, de и la мы так немножко eliminación его de стимулируем, не bilis, только же на витамин А идет реакция, но nosotros тоже, как empezamos a Паша tener Лисков очень любит тут, alergias no solamente a la начали vitamina вот A, говорить, на como все menciona aquí una persona, sino желчегонные, так a, скажем, a вещи, на muchos жиры más в целом indicadores. идет такая Y реакция, am, потому что esta, очень проблемная микробиота, esta и как только reacción nos желчь indica que пошла, tenemos идет una вот этот вот химический microbiota взрыв, грубо говоря, и problemática, que hay свойственна была una коже
как нормальная кишечная sobrecarga перебор, это química обратное y всасывание todo уже esto другой se симптоматика. Поэтому здесь очень важно incorpora en выводить это nuestro все, intestino, вырабатывать entra en nuestra там и sangre антисептики y тут нужны природные для того, чтобы с микробиотой справляться. nosotros tenemos que tener unos productos Как вы относитесь naturales к elaborados de la психосоматике? naturaleza, Применяете ли por la вы naturaleza, como психосоматику? están aquí Я не nuestros dos применяю свою productos организм. У меня, para слава богу, combatir todo психосоматики esto. нет. У меня все в Am, порядке. У меня голова с телом давно por договорилась. ejemplo, yo А вот ya наличие hace психосоматики mucho я вообще абсолютно четко que yo выслеживаю entiendo у mi своих cuerpo, пациентов. estoy Что vigilando такое la psicosomática de mi психосоматика? cuerpo Это не y эзотерическая la величина, conexión что я cabeza-cuerpo приду и там en mi вырасту. Это situación está обыкновенная muy bien биохимия. equilibrada. Головной мозг запускает Así все que биохимические реакции. sabéis que То desde есть arriba дневные, если empiezan вы todas las постоянно думаете reacciones о том, что у вас болит bioquímicas. левая пятка, у вас mm, будет болеть левая пятка. А если вы каждый Y день визуализируете, я не говорю про то, что вы ничего si, другого не делаете, делайте все там si ustedes правильно. hacen Но если todo вы еще и встаете с мыслью о том, что correctamente, моя здоровая прекрасная ножечка, там, это вот так работают микробиоты, да, relacionado con la вы nutrición, mm, другую химическую реакцию посылаете в tienen организм. que И, entender que esto естественно, está, имеет no es место быть. suficiente, У tienen que всех entender тяжело cómo больных funciona vuestra алкоголиков mente, 100%. vuestra conciencia, Но con lo это cual не миф, tenéis и que tener на самом деле тут, конечно, психологи la нам помогают, безусловно. información Но clara это que только в сочетании, vuestro нельзя cuerpo одной психологией está исцелить человека. reaccionando a todos Но estos изменить efectos его мышление и psicosomáticos porque отношение к la своему mente y el телу, к cuerpo своему están здоровью, к relacionados. миру, в конце Y, концов, это можно и нужно. y por supuesto, podemos, gracias a la conciencia, gracias a la Скоро mente, время, podemos и eliminar как принимать капсулы плазмакса un для montón de ангио. enfermedades. Очень все, понимаете, индивидуально, и как ¿Cómo, вам нравится. hay Но, una pregunta, cómo hay как que tomar las правило, cápsulas del утром plasma? плазмакс пьем, вечером ангио. Как-то так Pues происходит. podéis, por ejemplo, combinarlo con angio, Полипы por в la mañana желчном можно plasmax y por убрать, la noche можно angio. уходит. Надо работать с желчеотоком. Не у всех быстро, но уходит. Ah, Полипы– это воспалительный процесс. si Как hay только pólipos, вы por ejemplo, los pólipos son научитесь отрабатывать это все un именно proceso дисциплинированно, inflamatorio уберете. y hay que trabajar Как я отношусь к con este exceso de песотерапии? bilis y Нормально su отношусь к eliminación. песотерапии. Как Em, симптоматическая терапия, она имеет место быть. Но причиной она никогда отеков, например, не устранит. por Дискинезия ejemplo, желчного масла, живые с утра плохо, вопрос. am, Тогда как лучше? А кто сказал, что плохо? Если вы пьете это с горячей водичкой, да еще если у вас, ну там вопрос в вашем желудке, por если он ejemplo, нестабилизирован, значит, cuando надо еще ustedes это все toman убрать. nuestros productos con agua tibia, eso no les va a perjudicar, es todo lo Как правильно contrario, como ya he применять эти dicho. препараты? Какие? em, Гепафуд на ночь всегда. El А EpaFood, можно, если лишняя, хоть 3 раза в день. siempre hay Все que tomarlo зависит, por la все очень noche. индивидуально. Как mm, минимум мы вечерочком должны y, их принять для того, чтобы максимальный вот этот ночной застой y желчи tenemos que прекращался. tomarlo И por la очень важный noche момент, то, что porque ешьте на está ночь, потому relacionada su что это toma проблема con la глобальная. Не тем eliminación de esta занимается организм acumulación de ночью, bilis днем por la вовремя noche. переваривать. Если мы Y хотим прям интенсивненько, то перед si, каждым прием пищи, ну или во время приема пищи мы принимаем y si хоть по queremos пакетику гепафуда, хоть по таблеточке гепамикса. acelerar su efecto, lo podemos tomar durante la comida. Вопрос, печень действительно влияет на свертываемость? Мне кажется, я ответила уже на этот Yo creo que вопрос. ya he respondido a eso de Что que el Вот hígado вы как дети está маленькие у меня, правда. Что relacionado con la рекомендовать, если coagulación после de приема гелия sangre? на второй неделе у человека Am, появились запоры? Запоры у человека por получаются ejemplo, по cuando той hay причине, потому что у него estreñimiento, глобальная am, проблема с желчеоттоком es un и problema глобальная global проблема de с la микробиотой. eliminación de Во-первых, la сменить bilis ему рацион, мы это y тоже уже говорили. Во-вторых, ya, правильно дать ему количество правильной воды. ya he И посмотрим mencionado еще que за этот aquí период. entra un factor muy importante, la calidad y la cantidad adecuada de agua que tienen que Так, ingerir a заниматься diario. диагностикой вашими спазмами Mm, после еды, это, пожалуйста, гастроэнтерологу, который Aquí смотреть, hay una щупать, persona que se queja de espasmos там, не знаю, делать y gases ФКГ, después de comer. зондирование и все Yo no прочее. puedo Если вы ahora hacer un хотите diagnóstico, tenéis que acudir a поставить vuestro диагноз, то gastroenterólogo. точно это не на Y вебинарах и не в mm, интернете. Это на прием к врачу. aquí, por ejemplo, eso А es una вот потом, pregunta que когда no se вас responde a выставят un правильный webinar o диагноз, мы una можем как-то поработать с consulta ним
Может быть, rápida, hay que альтернативной ir al médico добавление к тем especialista рекомендациям, что y доктор назначит. hay que investigar de Так, dónde ребят, при viene всем este уважении, tema. я уже Mm, ответила больше, чем на 8 y вопросов. yo creo Я que ya понимаю, что этот respondí a диалог más может de быть 8 preguntas бесконечным. y Еще раз говорю, что диагностикой мы в онлайн-режиме no заниматься vamos не a будем. tratar ahora de hacer una Поэтому diagnosis online. No es el Поэтому lugar. я всех Y вас благодарю за то, что вы нашли muchísimas время сегодня, gracias за por то, что вы vuestra посвятили его presencia. своему образованию. Я Mm, очень надеюсь, что y вы hoy услышали en el правильные, webinar полезные y вещи. Самое главное их espero que применять. todos Если ustedes han сегодняшний вебинар aprendido посмотрит algo importante большое y количество lo людей, más importante я para буду mí es только que счастлива, почему? Потому что ustedes этого lo уже будет достаточно, чтобы как incorporen en vuestro минимум día a día y получить первые es изменения в вашей жизни. sumamente importante Поэтому я говорю prevenir вам до y hacer свидания, los до primeros новых cambios встреч, beneficiosos para vuestro cuerpo. будьте здоровы и Os всем deseo mucha удачи, salud. настроения. Пока-пока. Os mando un cordial abrazo y por mi parte os deseo un maravilloso día.